Я Буратино, мальчик из плена. Я вырублен, я выдолблен из плена. Но так как я в плену живу с рождения, то мне и мораль, и убеждение. И сквозь меня прекрасные поступки прорвутся, как цыплята из корлупки. Но может все поступки и все мысли от времени потухли и прокисли. Пьеро, ты близок словно смерть. Что, снова думал о Мальвине? Она и Артемон в Малине, на это стоит посмотреть. А папа Карлос сволочь, пораскинь мозгами. Пьеро, скажи, вот что мне делать с носом? Вот коли он строгал полено вверх ногами, тогда к нему бы не было вопросов. О, Базилио, сметану хочешь? На базаре спер. И кошельки срезал, поймали, били. И нос ломали от того, что вор. И всем селом к реке меня топить ходили. Но дерево не тонет, ты же знаешь. И нос мгновенно вырастает вновь. А у тебя, Пьеро, опять любовь, и вновь стихи срываются на стоне. Но я тобой горжусь. Ведь ты вчера на площади стихи читал так громко, что нас бросали яблоки и корки, и я томатов нам набрал на полбедра. Сегодня вся надежда на Мальвину. Умна, стройна, собой торгует ловко. Прости за каламбур, Мальвину кормит койка. И это кормит нас, всю труппу. Нас папа Карло делал черни на потеху. А мы страдаем, чувствуем и глючим. Ты слышал, будто золотой есть ключик. Он открывает дверку, ради смеха я сквырнул ее отмычкой. За ней мусоропровод полный хлама. И мы живем не сказки, вот вам драма. Прекрасная привычка, прекрасная возможность скепсис взять в привычку. Я не хочу, боюсь, не открывайте. Я годен лишь для ножки на кровати. Не надо было выпускать меня из плена. Ой, перепутал. Я не хочу, боюсь, не открывайте. Я годен лишь для ножки от кровати. Не надо было выпускать меня из плена. Мне было хорошо внутри полена. Все.